Постарайтесь остановиться и проанализировать то, что творится у вас в голове. Ваши мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что вы даже не успеваете заметить, как то и дело критикуете себя. Эта критика мешает вам жить полной жизнью так, как вам хочется. Вы не такой человек, каким себе кажетесь. Вы гораздо лучше. Осознав внутреннее раздражение, станьте более терпимы по отношению к себе. Относитесь к себе так, как вы хотели бы, чтобы к вам относились другие.